раз здесь едет. Умеет объезжать этот. Люки. Умеет объезжать. А правый, а поворотник включишь? Включишь. Молодец. Молодец, однако. О, блядь, скорая. То есть пожарка. Смотри, хуячит. А он даже и сопротивляется. Ну на Лексусе, они ж, блядь, долбоебы нахуй. Даже не притормозил, видал? Ну, Охуеть, блядь. Узнал, что на Лексусах ездят, блядь. Бурдюки долбоебические, блядь. Ну, сейчас во очереди. Он сейчас опять хуячит, смотри, будет пропускать, нет? В Германии, блядь, сейчас бы все бы, блядь, в сторону бы встали. Нихуя. Охуеть. Сейчас еще пожарка поедет, а этот Федекс, блядь, поперек стоит. вижу пожарный сбор. Ну, видно, дальше нихуя.